Саженцы ели колючий костер Piscia pungens casta. Это ель лазурногового окраса с классической формой конуса. Длина такого растения до 1500 см. Диаметром крона примерно 400-500 см. Молодое дерево может выглядеть несимметричным. Щетинистая хвоя с зеленым окрасом и оттенком серебра 2,5 см длиной. Ель колючий костер Piscia pungens casta может служить украшением парадных зон, причем круглогодично. У дерева высокая устойчивость к морозам, ветрам, задымлению, пыли и временному избытку влаги. Растение любит свет, чернозем и суглинистые почвы. В целом неприхотливо. Используется для единичных и массовых посадок. Ель колючий костер – это дерево высотой 1500 см с типом роста, среднерослый, диаметром 500 см. У растения нет шипов. Важно, что ель колючий костер самоопыляемый, обоеполый. В качестве места выращивания прекрасно подходит открытый грунт. Вы можете купить это растение в нашем интернет-магазине всесорта.ру. У нас огромный ассортимент семян, луковиц, рассады, саженцев и крупномеров. Доставка по всей России и СНГ. Для заказа перейдите по ссылке, которая находится под этим видеороликом, в описании. Лайкайте наши видео и подписывайтесь на наш канал, чтобы раньше всех узнавать про новинки российской и зарубежной селекции.